Может, это так патетически, но я как бы настолько как бы свою страну люблю, Украину люблю, что как бы не допускаю мысли того, что, что как бы можно где-то отступить, где-то там спрятаться, где-то что-то. То есть считаю, что то, что мы можем, то, что конечно, то, что ребята на передовой делают, то как бы вообще не сравнить ни с чем с этим этот подвиг. Но то, что мы можем, мы должны сделать максимально. То есть упасть с ног, но... когда нам одномоментно привезли 18 тяжелейших больных, которых мы, раненых, которых мы никогда не видели, у которых множественные, не те пулевые ранения, которые мы иногда видим, там хулиганскую травму, там бандитскую травму какую-то, а 18 человек, испещренных этими осколками от градов, которые поражены от ног до головы и на которых нет живого места. Это был шок не только для меня, это было для всего коллектива. Шок. Ну, шок, естественно, первые секунды. И тогда мы поняли, что это, конечно, жестокая вещь и, и очень надолго. Дальше все стало на поток, потому что каждый день. И день, и ночь приходилось так. С работы пришел, ложись спать, потому что обязательно будет вызов, обязательно будут ранены в течение дня летают самолеты, ночью привозится на авиация с межевой. То есть, ну, конечно, очень лето было, и очень было сложное, тяжелое физически. Кроме этого, военно-полевая хирургия сама по себе – это ну, совершенно отдельная отрасль медицины. Она, ее нельзя ни с чем сравнить, как бы ни с чем. Приходилось сразу же и учиться и по книгам, и по интернету и приглашались американские хирурги, приглашались хирурги из Израиля, которые нам читали лекции, которые с нами оперировали, которые нам практически помогали. Буквально только что закончили курс лекции нам хирурги из Киевской больницы номер 17, известной, которая оказала больше всех помощи раненым из Евромайдана. Ну... Жизнь сильно изменилась, конечно. Были случаи, когда до 8 часов операционные, то есть подряд. Помню всех абсолютно больных, и, к сожалению, и погибших единицы, но я их вспомню каждого. Самое тяжелые – это тех, которые погибли. Тут, конечно, никак не, не отрицать нельзя. Те, что выжили, уже, уже не, могу, не могу их считать тяжелыми, потому что все ушли своими ногами, и со всеми у нас добрые дружеские отношения, и снова принимаем больных, раненых, снова оказываем им помощь, снова и не только помощь в плане хирургии, а помощь в плане психологии, потому что они все как бы поступают с очень надломленной психикой, потому что молодой человек вдруг получил ранение, понимаете, который был в бою, который был здоровый совершенно человек и вдруг он оказывается на больничной койке, то есть он из абсолютно здорового человека превращается чуть, чуть ли не ну нельзя сказать, что искалеченного, но в общем-то на на какое-то время выбывшего из строя на больного человека, поэтому Психологические аспекты помощи очень важны. С 13 -го года отпуска я, конечно, не был пока об этом не думаю, потому что постоянно раненый, постоянно вижу свою как бы необходимость в том, чтобы быть здесь и помогать ими, как бы уже ну опыт такой уже наработанный, поэтому даже даже с этих позиций жизнь, конечно, поменялась сильно. Мечта такая, чтобы это закончилось даже сегодня. Опускаются руки, когда теряешь, конечно, больного, опускаются совершенно руки, как бы там ни было. Не виноват ничего, но все равно ищешь элементы своей вины в этом. Поэтому, конечно же, бывают в жизни моменты, когда морально никогда к этому не будешь готов, понимаете, это как бы... Привыкнуть ни в коем случае нельзя. Даже, даже и мысли допустить нельзя о том, что привыкнуть, не дай Бог привыкнуть. Привыкнуть это сразу же будет минус. Будет минус нам, будет минус в первую очередь нашим раненым, и будет минус нашей стране. То есть каждый раненый должен быть как первый самый и как последний. То есть мы должны полная самоотдача, это не патетика, а ну, как бы, мое глубокое убеждение, что мы к ним должны относиться как, ну, как к единственному человеку, которому мы должны максимально... Э, оказать помощь и спасти его жизнь и здоровье. Частицу себя каждому раненому отдать, иначе никак бы их не вылечить. Если не отдашь частицу, если не будешь их любить, не будешь любить свою родину, то в первую очередь мы учились по-настоящему любить свою родину. Не просто там Украину, как она есть, а именно, вот, что это наша родина, и что мы должны защитить ее рубежи и должны помочь всем нашим людям.